E aí Продовжуємо наш гостєвий блок. І Далі ми говоримо з Андрієм Хорошко, виконуючим обов'язково начальника управління безпеки харчової продукції та ветеринарії головного управління Держпродспоживслужби в Луганській області. Пане Андрію, доброго вечора. Первимо питанням хотілось би узнати, какава на даний момент епізоотична ситуація в області. Ну, я перед тем, как перейти к обсуждению этого вопроса, хотел бы проинформировать наших зрителей о том, что на сегодня вот ветеринарная медицина, вот Государственная служба ветеринарной медицины в, в своем чистом виде, как ее знали до этого люди, да, через управление ветеринарной медицины, значит, она перестает существовать, она фактически перестала существовать, потому что на сегодня на, значит, создался новый орган дэш паживскую которая на себя приняла все полноважения, значит, в том числе и ветеринарной медицины. И поэтому, как бы, если люди наши э, не увидят больше вывесок ветеринарной медицины, это не должно их пугать. Как бы. Э, вывеска Держ службы ну, должна подсказать о том, что они могут попасть туда и со всеми проблемами, которые каса их волнуют именно, вот, что касается безопасности здоровья животного да, и все те остальные вопросы, которые на сегодня эта служба включает, как бы, ну, то есть они найдут всегда ответы на свои вопросы. А еще как как, какие, функции? Самые у вас служба выполняет? Ну, функции этой службы, значит, есть принцип, который используется на сегодня э, большинство странами, в том числе Европы. Это принцип э, контроля за безопасностью харчевой продукции по принципу от поля до вилки, да, или от поля до выделки, от лану до стола. То есть это основной при принцип, который на сегодня э, существует в странах Европы. И поэтому э, значит, э, основная идеология этой службы о том, что в одном органе, э, который на сегодня название ДЭШПРОД, значит, э, именно вот э, он на себя забрал функции именно вот, э, сначала от выращивания животного, да, то есть безопасности, что животное кушает, чем оно болеет, не болеет, и дальше потом оно, превратилось в мясо, в колбасу, там, в сосиски. То есть это вот называется простыживаемость, да? То есть где мы можем на любом этапе, допустим, отсечь те небезопасные факторы, которые могут вплынуть на здоровье людьми, человека. Да? Вот поэтому и здесь уже и СЭС у нашей службы, и ветеринарная медицина, захист прав и фитокарантинная служба, то есть это все такой масштабный блок, который на сегодня должен в государстве гарантировать вот всю эту цепочку, именно что касается продуктов харчевания. И, соответственно, начнем к вашему вопросу, значит, здоровье животного, это та, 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 то начало, от которого, допустим, вот мы с вами ощущаем себя безопасно в плане того, что мы кушаем. То есть, что мы пьем, молоко, да, и все остальные вот вещи, которые мы потребляем, связаны с растворинами. Служба наша значит, продолжает существовать, все функции она выполняет значит, в, то, в тех объемах и задачах, которые выполняла до этого. По итогу 2015 года на сегодня мы завдяки ну проведенным мероприятием плановым, это плановые мероприятия, которые включают в себя основных пять болезней. Это если исключаем бруцеллез, лейкоз, сибирскую язву, туберкулез, то есть то, что это золоторопоноз, чем болеет человек. То есть на сегодня, по итогам 2015 года, у нас область благополучна по этим инфекциям. Мы это можем гарантировать. Значит, и за полгода этого года, то есть мы уже имеем цифры и можем с уверенностью говорить, что у нас на сегодня эпизодическая благополучие в области стабильная и контролируемая. То есть мы это видим через свои исследования, через иммунизацию и проведение вынужденных профилактических вакцинаций. То есть, ну, все, ситуация под контролем, так что тут люди могут как бы, чувствовать себя безопасно. Вы а заражением чумы у свиней в Луганской области? А, значит, ну, африканская чума свиней, если вот, опять же наши люди следят, зрители следят за ситуацией, да, она не, действительно она у нас вызывает озабоченность. А, почему? Значит, сама африканская чума свиней, и люди об этом должны знать и понимать, она полностью безопасна для здоровья человека. Полностью безопасна. Значит. Но в связи с, с, с тем, что это заболевание очень контангиозное, допустим, и не, сегодня не имеет специфических методов лечения и профилактики, и единственный способ, который определяет его ликвидацию, является уничтожение животных тотальное на площадями, как знаете, вот одно заболело, площадь уничтожили. Значит, поэтому оно наносит огромный экономический ущерб государству. Значит, за это заболевание, если оно наберет масштабности в Украине, мы можем потерять импорт зерна это на сегодня основной допустим бюджетный рубль да, доллар на сегодня от бюджет кормовых потому что мы зерновая держава и мы очень много фуражей на экспорт отправляем поэтому где-то мы можем тут пострадать поэтому на сегодня вот и служба понимает и правительство и значит что это требует пристального внимания с 2015 -го года, то есть у нас это заболевание имело место в 2014 году, в Луганской области конкретно, это был Краснодонский район, Беловодский, Станичанский, но это было в Дикой фауне. В Краснодонском районе у нас было, имело место заболевание в частном секторе, тогда уничтожено было поголовье свиней в целом, целого села, да? то есть люди испытали на себе уже в нашей области, что это такое. Ну, это масса ограничений, это масса скажем, задействованных людских материальных ресурсов, это очень экономически объемное мероприятие вот, ликвидации этого заболевания, поэтому вот, его лучше предупредить, нежели а, потом ликвидировать. Значит, и на сегодня наша область благополучна по африканской чуме свиней, поэтому тут у нас чтобы не заражалась На сегодня единственным таким действенным способом профилактики этого заболевания является, ну, на сегодня это ответственность владельца животного, в частности, кто выращивает свинину, свинью, ну, занимается выращиванием свиней в индивидуальном хозяйстве, в фермерские господарства, независимо от количества. Это их чистая ответственность о том, чтобы вот этот процесс выращивания происходил как можно более изолированно. То есть изолировано от дикой фауны, которая является, является на сегодня основным очагом этого заболевания, и когда оно может зайти к нам в частное подворье, там э, охотники, да, вот люди, посещающие лес, собирающие грибы, допустим, банально на обуви, там вступив э, в экскременты, грубо говоря, инфицированного дикого кабана, и придя домой мы, э, к себе в подворье и не поменяв обувь, зайти в э, э, как в хлевок, да, там где вот сидит э, ты выращиваешь э, свою свинку, ты вот таким образом просто являешься переносчиком э, материала и животное заболевает и если есть другие свиньи то есть возникает эпизодическая цепь то есть и потом значит устанавливаем и начинаем это все дело ликвидировать то есть опять же профилактика если вы охотник не держите свиней у себя дома если вы посещаете лес значит вы должны иметь смену значит комплект одежды для того чтобы ухаживать за своим животным то есть ну, это банальные такие вещи, которые вот каждый человек должен именно уже на генетическом уровне уже понимать и выполнять. То есть быть ответственным за вот эти процессы, если он взялся за это дело. А я хочу напомнить нашим телезрителям и радиослушателям, что мы работаем в прямом эфире, работаем для вас. И в любой момент вы можете позвонить нам в студию по номеру 050 210 08 98 или написать на нашу страницу в фейсбуке LifeLotLife. Задавайте интересующие вас вопросы, поднимайте тревожащие вас темы, придавайте гласности вашим проблемам и, возможно, тогда они решатся. А мы вернемся к нашему гостю. Какие вообще симптомы у этой болезни? Если, например, человек вообще не знает, что такое, такая проблема есть, как распознать? Ну, скажем прямо, значит, любое изменение в поведении животного, если это касается э, свиньи, то должно вызывать уже тревогу у властника, хозяина, и он должен обратиться уже как бы с ветеринарному специалисту для того, чтобы уже человек, имеющий специальное образование, как бы, ну, сделал дифференциацию, что это. То есть банальный признак. Сразу к врачу. Если Андрію указать про то, что больше не для человека, для человека, это сказ. Чи ли выпадки заражения сказу в Луганской области? Ну, бешенство оно было, есть будет. Это древнейшее заболевание, такое болезнь, которая на сегодня тоже не имеет специфических способов лечения у человека, в частности, но имеет специфические средства профилактики, такая как вакцинация. Значит, ну, если взять немножко предысторию этого заболевания по Луганской области, то мы имели у себя в 2000, там, до 2005 года по 300 случаев в год возникновения этого заболевания. То есть 300 случаев. Да? По, прошлому, по прошлому году мы таких имели значит, 71 случай, то есть мы понимаем, что это не критическая точка, которую мы имеем в том году, да? но в любом случае вот это заболевание, которое убивает человека, это то заболевание, которое если попало и получило развитие в организме человека, оно не имеет лечения. То есть человек 100% погибает. Вот мы уже имеем на сегодня вот два случая таких печальных. Это в Днепропетровской области мужчина, пошел на охоту, был покусан дикий, бездомная как оказалось, бешеной. не обратился к, за помощью антирабической в медицинский заклад, и, ну, соответственно, ветеринарные специалисты ничего, то есть, и фактически вот он заболел и умер. Это было в мае месяце, и в июне мы уже имеем, женщина 48 лет, тоже была оцарапана собственным котом, вот, но она тут Конечно, тут сейчас разбирается, что произошло на самом деле, но в итоге, значит, не сработала ни медицина, ни ветеринария, и человек погиб. С клиникой бешенства. Свой час на а вот только тебе тебя вкусили, есть шанс ряту от людей? Да, да, конечно, значит, это, это золотое правило, как только тебя животное ослюнявило, начинаем с того, даже не поцарапало, не покусало, просто ослюня, ослю, ослюнявило, и животное не име, имеет, какие-то вот, ну, неспецифические по нормы поведения, такие вот то обязательно надо обращаться в травмпункт, если животное известно, это животное изолировать и да, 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 сообщить ветеринарной службе, чтобы мы могли организовать посторожение в течение 10 дней. Да? І е, обов'язково на травмпункт, вже да, медицина приймає рішення, це антирабічська допомога. якщо втічені 10 днів животного погибають, звісно, йде імунізація А Якщо ти про годину ось вкусила собака, бо бось би скажуть, не обов'язково навіть кусати. Треба 24 годин, чим менше, там 12 годин, тому що не ну, у всіх є можливість одразу потрапити до лікарні, або до травмпункту які є ось рамки термінові? Ну, знаете, тут есть такое понятие, как золотой час в медицине. То есть он и здесь он не исключение, как, то есть как только сразу животное, моментально на хороший термин не имеет значения, там 2-4 часа. То есть уже тогда медики будут принимать а, подход, то есть тактику лечения. Это или будет иммунизация, или там иммуноглобулины, то есть ну, это а, как бы их парафия, как бы они тут а, вызывают. Но в любом случае, если животное известное, то э, обязательно об этом сообщить весь службу, чтобы мы, мы, мы могли за ним пронаблюдать. Обязательно. И если неизвестно, тогда уже конкретно мы э, идем по пути, что ну, подозреваем, что это могло быть инфицированное животное, и человек получает э, иммунизацию по типу ⁇ если ⁇ как бы ну, непонятно что это животное его уж нету то есть поэтому а по вот не можно разумеет его на хвор расказаом чин конечно, не конечно вот э, у животных которые инфицированы вирусом бешенства э, сразу меняется норма поведения то есть это не свойственно животному допустим вот отсутствие пугливости вот леса в нормальном состоянии не зайдет в село, конечно вот и не будет он бегать там как бы это все-таки у нее есть чувство сохранения а вот здесь это чувство теряется то есть животное заходит в населенные пункты э, подходит к людям, то есть оно не боится и, конечно, вот второе название это гидрофобия, да, то есть оно боится воды, да, вот именно шум воды его пугает его как бы, но это свойственно больше для клиники человека, как бы и вот но животное это неадекватность поведения поедание естественных там предметов камней де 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 этих, деревянных предметов то есть то что оно никогда не ест и это не свойственному животному то есть это и соответственно пенное истечение с рта то есть это вот явные признаки бешенства и ну где мы можем сюда бояться. Это сразу после заражения ось тварины, или через деякий термин? Потому что деякие лекари говорят, что вкусила собака, там 10 дней, мы выказали про что 10 дней нужно подчекать. То есть симптомы могут еще появиться потом? Ну, смотрите, считается, что, что, вот если животное инфицировано, то в течение 10 дней а, обязательно проявится клиника клиника животного или оно не проявится. То есть вот это вот время, 10-15 дней, оно как бы установлено уже а, ну, путем таким научным подходом как бы и а, вот в это время мы должны увидеть исключить или подтвердить а, вот, что с животным происходит Тварина ну, наприклад, собака, вона може виглядати нормальною, але ось за 10 днів вона в неї може, може погибнути, да вона може у неї клініка по вилізти таке, от о чому я говорила, і просто животне погибнути. погибнуть. Тобто, навіть якщо собака нормально на вигляд вкусила людину, то краще все ж таки звернутися до лікарні для того, щоб отримати допомогу. Це золоте правило. навіть не сумнівайтеся. А через какой срок, вот, например, заразилась собака и буквально, например, там через час укусила или лизнула человека, а уже появится болезнь Заражение передастся? будет. Или она как-то инкубационный период Нет, есть? смотрите, сама вот э, вирус он же обычно попадает со слюной, да, это он находится в слюне животного и каким образом, то есть, или через слюну и через микротравмы, да, он попадет, или через укус? А, тут э, даже вот, место локализации укуса оно влияет на скорость, допустим, вот, проявления клиники у человека. То есть чем ближе к голове укус происходит, да, тем короче путь у вируса к головному мозгу, где он, э, э, ну, скажем, развивается, то есть размножается, репликация происходит его и он поражает таким образом ткань мозга да, и нарушает полностью, разбалансирует, э, то есть вызывает гибель а фактически, но если поня по понимаем, то тут э, даже в, завис в зависимости места укуса, локализации укуса говорит о времени, э, когда это проявление может, то есть, э, ну… А если когда-то про выпадки сказу, они в местах трапляются, насколько часто? Ну, мы в том году имели вот, в трех городах три, значит, даже лисичанский два случая бешенства, значит, и, ну, оно тем и опасно, что вот, когда вот есть даже понятие миский тип, да, сказываю, когда э, и э, тип, значит, дикая фауне, когда вот он имеет распространение, потом плохо, когда вирус заходит в город, а при наличии того количества бродячих животных, которые мы имеем сейчас по факту у себя, то есть мы имеем ланцюжок, да, это эпизодический, где мы, он может постоянно клеить, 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 вот это вот, то есть это ж не обязательно собаки, это может быть грызуны, это любые теплопро, теплокровные создания, которые могут, в которых вирус может получить какое-то вот развитие, да, тут крысы часто и густо, да, мыши, то есть вот это создается резервуар бешенства, вот на вот эти какая-то мышь, а тут это тоже может быть... Будто... У нас в Луганске был факт подтвержденной гибели девочки, которая укусила летучая мышь. А как вообще, вот, например, есть домашние животные, как его уберечь от заражения бешенством? Иммунизация. Это, знаете, как вот, вот мы почему-то привыкли, что у нас если есть машина, мы всегда ее ставим на учет, да, там, следим за тех обслуживанием. Это, ну, как бы считаем, что это повышенный источник опасности машина. Вот, но мы почему-то не понимаем, что тут вот, пушоч, этот котик или собачка, там, вот, маленькая, там, вне зависимости от размера, вот, э, это ж такой же источник опасности, как, грубо говоря, вот, автомобиль, который надо, допустим, вот, взять паспорт да, вот, на тварину, э, пройти обязательно щепление. То есть это ну, то, это, организм, это, он может продуцировать там все, потому что это теплокровный организм, там мы ну, можем бешенство иметь, и липтоспирозы, там, то есть масса заболеваний, то есть, э, ну, если мы взяли животное, мы должны за него нести ответственность, э, как для собственной безопасности, так и для безопасности окружающих нас. Если то про Кішки, собака, також це можуть бути і хом'ячки. Ось зараз дуже багато людей тримають вдома, і і фещеншили досить різні гризуни такі. Вони теж можуть потрапити під сказ. Нет, ну, во-первых, понимаете, должен быть прямой контакт, допустим, вот этого животного, которых вы перечислили с источником инфекции. То есть это, опять же, животные друг друга в дикой фауне э перезаражают через контакт прямой, там, покус, драки, там, да, вот эти вот какие-то периоды вот гона, спаривания, то есть вот в прямом контакте. Если при, прямого контакта нет, то оно в форточку не залетит, то есть тут можно быть безопасным. А чья безкоштовная вакцина для... Есть. Есть вакцина без значит, мы на сегодня имеем такие резервы, но уже, кстати, вот эти резервы подходят в тот, скажем так, критический предел, но потому что служба в реорганизации находится. И, соответственно, вот эти все процессы, которые вот, финансирование, это все же бюджетное финансирование идет. Вот. И вот эти вот вертикальные, они сейчас немножко формируются. И вот э, в течение месяца мы должны получить, я думаю, решить закрыть э, вакци... проблему по вакцине. То есть люди, э, пусть кто нас в виде слушает, обращаются, допустим, в свои территориальные органы ветеринарной медицины, лечебницы, лекарни, там, значит, выясняют вопрос наличия такой вакцины бесплатной сейчас в наличии, или же когда эта вакцина поступит, и, э, значит, прийти и свое животное предоставить иммунизировать его против бешенства. Вакцина хорошая Робистар, это с очень гарантированным иммунитетом. То есть тут надо. Мы готовы это бесплатно делать и делаем. А это не обов'язково. Так вот, за бажанием господаря. Ну, знаете, тут не так, я бы сказал, тут не бажание, тут э, надо, тут, я же опять, эти вещи должны уже на генетическом уровне, как прямая необходимость быть. Вот я взял собаку, я должен ее раз в год или кота провакцинировать на бешенство. Это, ну, это просто как вот зубы почистить. Это ну, даже не обсуждается. Это наш менталитет такой, что там ну, дядя болит, там где-то под деревом придем, и когда-то там или увидим, там принесем это животное, или это случайно к нам кто-то вот в белом халате зайдет с вакциной. Это неправильно. Возьмите свое животное, принесите э, нашим специалистам э, паспорт заведите, там сделать отметку вакцинации. Ну, надо жить, учиться по-цивилизованному уже, в конце концов, вылазить этих. А как дорого вообще стоит эта вакцинация? А, ну я вам повторю, у нас бесплатно она делается. Ну, если, к примеру, ну не дай бог закончится бесплатный запас, то ну вот у нас же еще есть э, приватный бизнес ветеринарный, то есть э, на сегодня и, и они активно делают вакцины, то есть тут надо уже самим властникам выбирать, что им больше по, по душе. Вот есть они вот пользуются полимолетами вакцинами, в составе которых есть там другие какие-то возбудители, там лептоспироз, то есть уже владелец собаки, кто этим профессионально занимается, они выбирают, как им вот У них є вже конкретно там кому йти, що ділять. Ну порядка, я так знаю, діта порядка ста підісті гривень, та стоїть учасника У нас. Є питання з Фейсбуку. Ось ми казали про те, як можна заразитися ось прямим контактом, так а якщо людина з'їсть м'ясо тварини, яка була заражена сказом, ти по м'ясу ж не можеш об по побачити та зрозуміти, чи була хвора тварина, чи ні? Это Ну, скажем, понимаете, вот сам путь заражения, конечно, это, это реально. Шо, ну, если мы имеем слизистые во рту, вот, они постоянно у нас травмы, и тут прямой материал идет, инфицированный, и, конечно, это... А Форма. термообработки оно там да. никак не... Как? Если это, если это, допустим, вирус, это обычно не стойкое такое создание. Оно, оно, боится температуры, порядка 50-60 градусов разрушает вирусы мгновенно. То есть любая термообработка, конечно, э, но ну, есть там, если любители такие, знаете, антрикотика с кровью, то, конечно, тут можно побояться. Ну, это для нас нетрадиционно, поэтому мы любим прожаривать мясо. Если взять до руку, если на руке какая-то ранка, порезать и берешь с этим мясо, которое так ну, можно? знаете, можно тут по-всякому там фантазировать, то есть, ну, то да, то предполагать, конечно, это возможно. Если есть прямо ранка есть материал инфицирован, то чтобы нет. То есть, тут... И трошечки ось до темы э, а э, собак, которые на улице, в которых нет господарей, как их вакцинуют против сказу. Ну вот я хотел чуть вернуться назад, значит у нас, мы в Луганской области до войны, ну скажем так, Активно... Ну, Тручки, ну, мало часов у нас хвойны зашлось. Может, тручка коротко? Да, так? значит, пероральная вакцинация, да, есть способ. А, но единственное, что а, мы его применяли, мы хорошо снизили уровень заболеваемости. Но сегодня вот это те, в тех условиях, в которых мы находимся, вот, а, мы эту вакцину применить эффективно не можем, потому что в лес не зайдешь. Не буду объяснять, почему, да? То есть э, это требует, э, ну, скажем, такой работы с параллельной вакциной. Плюс это государственные деньги, деньги, за них надо потом э, четко э, раска отчетность и рассказывать отчетность рассказывать, что-то сделать, что-то было эффективным. То есть нам на сегодня доказать, что мы сделали это было эффективным, как, как бы, ну, тех условиях, что мы имеем. Ну, ну, я, я просто не нахожу. Не, просто не, я людей в лес не, не, не пошлю. Зрозуміло, пане Андрію, дякуємо, що ви були з нами. Я нагадаю нашим телеглядачам, що ми спілкувалися з Андрієм Хорошко, виконуючим обов'язком начальника управління безпеки харчової продукції та ветеринарії головного управління Держпродспоживслужби в Луганській області. Дякуємо за те, що ви були з нами. Спасибо.